переход тысячелетия до нашей эры. То есть 10 тысяч лет назад здесь стоял город, в смысле, что он был огражден стенами. И считается таким образом, что Иерихон – древнейший город мира. Это здесь. Место потрясающее, интересное. Это оазис, вокруг пустыня, внутри все цветет. Здесь то, что вы видите, это кибуцники. Пришли, это все после 67-го года. До 67-го, как они рассказывают, растворили соль, потому что это все солончаки. И дальше, говорит, можно выращивать все, что угодно. То, что вы видите, это плантации финиковых пальм. Воду из всей израильского водовода. Вот столько воды, вот столько и надо. Причем, посмотрите, вода по трубочкам к каждому. Причем здесь. И ночь, и день, и сон, и смерть, и небо, и вода. Последний путь, и первый снег, и легкая звезда. Земля и путь, и сон, и смерть, и день, и ночь всегда. Всегда легко, всегда легко, давным-давно всегда. И здесь светло, и там светла, светла и далека. И никогда, никто, никто не будет никогда. Скажи прости, забудь прости, запомни и прощай. Не забывай, не вспоминай, скажи, не покидай. Скажи прости, прости, прощай, прости, пробой, прощай. С этой горы спускаемся. Хотя солдатики, когда их привозят сюда принимать присягу, есть некоторые бойцы, причем их поднимают, в темноте они поднимаются и на рассвете принимают присягу, и там наверху, то они идут пешком. Бывают, устраивают на 13 лет мальчикам праздник, это бар-мицва зовется. И вот здесь. If I only knew where you're taking me, maybe I would know who I'm meant to be. If I only knew where you're taking me, would I be afraid? If I'd had the time to pack a bag, to say goodbye, to not look back. If I'd picked out those precious things that I'd hold close as the night draws in,
free. If we hadn't left in the dead of night to silent shapes in the endless black, if the hazy ray of dawn lit the path of your frightened palm, would I be afraid? Would I be afraid? The sea and the star rock above, a beautiful pea green bow. The sea and the star. Егор, сядь!